Здравствуйте, ребята и зверята! Сегодня сказка «Ветер и солнце». Однажды солнце и сердитый северный ветер затеяли спор о том, кто из них сильнее. Долго спорили они и, наконец, решились помериться силами над путешественником, который в это самое время ехал верхом по большой дороге. «Посмотри, — сказал ветер, — как я налечу на него, мигом сорву с него плащ», — сказал и начал дуть, что было мочи. Но чем более старался ветер, тем крепче закутывался путешественник в свой плащ. Он ворчал на непогоду, но ехал все дальше и дальше. Ветер сердился, свирепел, осыпал бедного путника дождем и снегом. Проклиная ветер, путешественник надел свой плащ в рукава и подвязался поясом. Тут уж ветер и сам убедился, что ему плаща не сдернуть. Солнце, видя бессилие своего соперника, улыбнулось, выглянуло из-за облаков, обогрело, осушило землю, а вместе с тем и бедного полузамерзшего путешественника. Почувствовав теплоту солнечных лучей, он приободрился, благословил солнце. Сам снял свой плащ, свернул его и привязал к седлу. «Видишь ли, — сказала тогда кроткое солнце сердитому ветру, — лаской и добротой можно сделать гораздо более, чем гневом». Пишите в комментариях, как вам сказка, понравилась. Напишите в комментариях, какие вам сказки запомнились с вашего детства. Скажите, пожалуйста, вам кому-нибудь рассказывали такую сказку? Вот моя любимая бабушка, юмористка, когда я просила рассказать сказку, она говорила сказку в одно предложение. И начиналась она так: а рассказать тебе сказку? И там несколько слов еще. Если вам такое говорили, напишите в комментариях. Интересно просто, кому-нибудь что такое рассказывали или нет. Всем пока, всем всего доброго.